Дон Кілінкаров народився у Луганську. Народний депутат України, член фракції комуністичної партії у Верховній Раді, голова парламентського комітету з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства та регіональної політики. На радіо РаФМ програма від першої особи у студії радіо РФМ журналіст Віталій Науменко Вітаю вас, шановні радіослухачі та телеглядачі. Останні і основні економічні показники, м'яко кажучи, не тішать. Суцільні мінуси, валовий внутрішній продукт падіння на півтора, промислове виробництво скорочення на п'ять, а державний борг навпаки зростання аж на сім Макропоказники бумерангом відгукуються внизу. Одна з найдошкульніших проблем заборгованість із зарплати. Вона та вже мільярдної позначки. Якщо пригадати ще одне в лапках досягнення, – мільярдний дефіцит державного бюджету неважко спрогнозувати. Саме ця сфера. Соціально-економічна буде для влади визначальною. Зуміє вона чи ні приборкати ситуацію, знайдуться чи ні фінансові ресурси, аби до кінця року їх вистачило на виплати бюджетникам та підвищення пенсій. І як довго власне це головне питання за умов відсутності зовнішніх джерел запозичення вдасться отримувати таку ситуацію? Питання: погодьтеся вкрай непрості. Над ними пропонує сьогодні поміркувати гість програми від першої особи Спірідон Кілінкаров. на Павловича, доброго вечера. Добрый вечер. Ваша загальная оценка ситуации, честно кажучи, про те минусы наблюдаю уже читать. Ну, вы знаете, наверное, начать надо с того, что да. мы, к сожалению, за этот год не услышали отчета правительства о выполнении бюджета за 2013 год. сейчас и... за Конституцию да, не да, больше, да? Он Да, без, без всякого сомнения. И те цифры, которые сегодня вы приводите, и у меня есть, например, другие цифры, падение промышленного производства 25%, а не 5%. Поэтому мы можем с вами дискутировать, на самом деле ответы на эти вопросы может дать реально правительство в своем отчете перед парламентом. К сожалению, этого до настоящего момента не произошло. Больше того, на сегодняшний день не никто из народных депутатов, я думаю, да и из министров на самом деле не видели главного финансового документа бюджета нашей страны. Вот сегодня середина ноября. А, к сожалению, мы не ознакомились с проектом этого бюджета для того, чтобы внести свои какие-то изменения, поправки, исходя из интересов тех избирателей, собственно, чьи интересы мы представляем на сегодняшний день в парламенте. Давайте мы посмотрим, как прогнозировалась ситуация по 2012 году, да, и что мы получили в итоге. Вот у меня я специально взял данные по 2012 году. Жерло, уточняю, да, данные да, из это, это наша информация парламентская, которой я ну, в полной мере обладаю, поэтому по 2012 году бюджет формировался исходя из ориентира роста ВВП 3,9%. Да? Инфляция планировалась 7,9%. Что мы получили в итоге? Мы получили рост ВВП 0,2 вместо 3,9 по 2012 году. И вместо инфляции 7,9 наблюдалась дефляция 0,2%. Поэтому э, те прогнозные показатели, которые сегодня ставит э, Кабинет Министров и наше правительство, я думаю, они нереальны. Рост 2,7% с учетом той, той экономической ситуации, которая сегодня сложилась в стране. Я считаю, что это нереально. Несмотря на то, что, что наведенные вам и мною цифры разнятся в 5 раз, в я назвал промысловое да. и промысловское пять в 5, вы сказали 25. А, кстати, интересно, а дефицит государственного бюджета, за вашими данными, сколько Ну, сегодня? то, что касается дефицита государственного бюджета, об этом мы говорили еще в январе месяце, когда принимался бюджет на тринадцатый год, фракция коммунистов жестко критиковала и не голосовала за этот бюджет, исходя из того, что этим бюджетом не сбалансированы были бюджеты местных советов. То есть, оно было абсолютно очевидно еще в январе этого года, было очевидно, что на последние два месяца финансовыми ресурсами бюджеты не будут обеспечены. Практика предлагается. Да, абсолютно правильно. Вот вы же слышали, наверняка, да, уже есть официальное обращение органов местного самоуправления к правительству в отношении того, что правительство нагло и цинично использует деньги органов местного самоуправления. Фактически они не могут провести никакие проплаты, казначейство блокирует все эти счета, вплоть до заработной платы, которую они должны своевременно выплачивать но это же ну, никуда не годится когда э, сегодня для того чтобы погасить заработную плату перед определенными категориями людей надо э, ехать в правительство и, и, и требовать чтобы казначейство дало возможность воспользоваться деньгами которые по праву принадлежат тем же органам местного самоуправления а кредиты? Да. Или, или брать кредиты но я еще раз говорю это абсолютно нездоровая ситуация ну для примера да, это же официально с, с экранов телевизоров я буквально был свидетелем Мэр города Алчевска, выступая по средствам массовой информации, сказал о том, что на счетах города Алчевска, где 100 тысяч человек проживает, 20 тысяч гривен. Для тех, кто не знает, что. Да. 20 тысяч гривен. Да? но ну, это из, из, из ряда вон выходящая ситуация, это патовая критическая ситуация. А с учетом того, что происходит сегодня в экономике скажем, региональной, да? ну, давайте посмотрим. Предприятие ЛИНОС, крупнейший нефтеперерабатывающий завод, стоит уже, да, Лисичанский, уже стоит больше двух лет. И каждый год и, и работников, и местное самоуправление уверяют в том, что правительство занимается решением этого вопроса. Проблема в чем? Проблема в том, что на сегодняшний, на сегодняшний день в Украине непрозрачная схема возврата НДС, поэтому инвестор сюда с особым желанием не идет. Второе – это серый импорт уже светлых нефтепродуктов, которые заполнили наши рынки, причем довольно низкого качества. И с другой стороны контрабанда нефти нефти, не нефти а светлых нефтепродуктов. То есть фактически ну, из-за вот этих основных причин на сегодняшний день нет интереса к такому крупнейшему предприятию. Второе предприятие – это Северодонецкий азот. Да, крупнейший производитель э, удобрений и, и так далее. То есть, э, для этого предприятия есть одна, одна причина, почему оно сегодня не работает. Продукция этого востребована, этого предприятия. Вопрос лишь в том, какова цена на газ. То есть, если сегодня мы имеем на э, границе с, с Украиной цену 400 там, грубо 25 долларов, да, то это не означает, что предприятие получает э, этот газ по такой цене. Предприятие получает газ по цене свыше 600 долларов за тысячу кубов. Вот скажите, как может тот же Северодонецкий азот конкурировать с аналогичным российским предприятием, которое получает этот газ, как сырье, получает по 160 долларов? Кто вкладывает эти 600... 175 долларов в кишине? 620 долларов, да? И 160 долларов в Российской Федерации. Абсолютно неконкурентоспособное предприятие. Последнее предприятие, которое остановилось буквально вот три недели назад, это Стахановский вагоностроительный завод. Это предприятие, которое в прошлом году выпустило 5000 единиц продукции. У этого предприятия были заказы еще на 1000 единиц продукции. На сегодняшний день лицензия отозвана с этого предприятия, и судьба этого предприятия абсолютно неизвестна в связи с теми решениями, которые сегодня принимает Украина в отношении внешнеполитического курса страны. Поэтому говорить сегодня о падении там в 5% у таких предприятий, только вагоностроительных у нас 4 предприятия, и плюс пять предприятий нефтеперерабатывающих, все они стоят фактически, ну кроме Кременчугского завода, который, который работает, все остальные же предприятия на самом деле стоят. То есть производство абсолютно на сегодняшний день фактически по многим отраслям оно просто остановлено. И еще один момент, вы знаете, с одной стороны можно радоваться успехам наших аграриев, да? а с другой стороны мы медленно, но уверенно превращаемся в аграрную страну. И если сегодня аграрии дают в бюджет больше, чем наша металлургия, химия, нефтехимия и так далее, они бюджет наполнили порядка 45 миллиардов гривен, да, то ну, это, с одной стороны, честь и хвала этим людям, которые работают на Земле, но с другой стороны, это говорит о том, что на сегодняшний день политика, которая проводится в нашей стране, она абсолютно неэффективна. Якщо дивитися глиб проблеми для того, щоб пришвидшити погашення заборгованості, мова бюрократична, але пізніше я поясню звідки це цей документ взявся, для того, щоб пришвидшити погашення заборгованості заробітної плати, яка на сьогодні існує у підприємств різної форми власності Мінсоцполітики розробило проект постанови уряду про невідкладні заходи щодо погашення заборгованості і заробітної плати. На даний час цей документ направлено на погодження в центральні органи виконавчої влади. Міністр, який очолює мінсоцполітики, Наталія Юрівна Королевська, дата інформації, 18 листопада, тобто вчорашній день 2013 року. Шлях вирішення суто економічних питань постановами на вашу думку, чи той це шлях, який допоможе нам розв'язати цю ситуацію? Наті на сам ділі поручення президента, і він дав срок до, до 10 декабря повністю погасить долги по заробітній платі, чи можливо це? Ну, на мой взгляд, это абсолютно невозможно, с одной стороны, а с другой стороны, э я хочу вам сказать о том, что эта сумма, она значительно занижена. Вот мы сегодня с вами говорим о задолженности в миллиард гривен, да, чуть больше миллиарда гривен. А на самом деле под мониторинг попадают только предприятия, на которых работает свыше 50 человек работающих. А все остальные предприятия фактически не попадают. Ну, вот для примера, мы провели у себя такой эксперимент и... Э проанализировали ситуацию по такому ну, среднестатистическому городу, да, там Красный Луч, Шахтерский городок, который у нас есть. Официально там задолженность по заработной плате 625 гривен, а реально это порядка 2,3 миллиона гривен. То есть фактически, ну считайте, в три раза выше, чем официально есть по, по той отчетности, которую сегодня подают в Дэшкомстат. Поэтому я думаю, что реальная задолженность по заработной плате на порядок выше, чем тот миллиард гривен, о котором сегодня официально заявляет и правительство, и э, представители тех структур, которые, собственно, курируют э, решение этих вопросов. То, что касается постановления, ну, безусловно, решения какие-то официальные должны быть, но должны быть и механизмы пути решения э, этих всех вопросов. Мы, знаете, очень долго в парламенте дискутировали в отношении там, пенсионной реформы. Вы знаете, с начала созыва этого года неоднократно эти вопросы выносились, обсуждались, критиковалось и правительство и так далее. Но на самом деле мало кто обратил внимание на то, что очень многие народные депутаты просто не предлагали конкретных путей решения этого вопроса, кроме того, что критиковали. На самом деле, путь очень простой. И э, если разобраться и посмотреть, а почему сегодня такая ситуация сложилась, ну, для примера, вот в советское время 52 миллиона населения нашей страны, 24 миллиона было работающих людей, да, причем все они, вы знаете, в советское время такой практики не было, все они были официально оформлены, все они платили соответствующие налоги и в э, соцстрахе и так далее. Все эти, все эти налоги были э, оплачены. И тогда был определенный баланс, да, 24 миллиона работающих обеспечивало благополучие 52 миллионов народа. Что произошло сегодня? Сегодня у нас официально работают 11 миллионов человек, 46 миллионов населения нашей страны. 3, 3 миллиона человек в стране работают нелегально, то есть они, они работают, они получают заработную плату, но это чистые конверты. Из этих 11 миллионов человек... Тоже порядка 3 миллионов человек это те, которые работают на минимальную заработную плату. Ну и, естественно, с нее уплачивают, соответственно, налоги. Плюс есть 6,5 миллионов человек, которые работают за пределами нашей страны и никаких, естественно, налогов не платят, хотя пользуются всеми остальными, скажем так, льготами, которые на сегодняшний день в нашей, в нашей стране есть. Вот этот дисбаланс власть попыталась решить путем очень простым: повышение пенсионного возраста для женщин. И нас уверяли с трибуны парламента о том, что это все сбалансирует пенсионный фонд, это даст возможность выйти на бездефицитный пенсионный фонд и так далее. Что мы получили в результате? Мы получили абсолютно обратную реакцию. А путь очень простой. На сегодняшний день для того, чтобы решить вопросы пенсионного обеспечения и оживить внутреннее потребление на рынке, надо не бояться людям выплачивать большие зарплаты. Самая большая проблема в том, что люди наши не платежеспособны. У них слишком низкий уровень заработных плат. Для примера, в Украине в себестоимости произведенной любой продукции заработная плата составляет порядка 8%. Для примера, в том же Европейском Союзе это составляет минимум 32, а максимум 60 и больше процентов. Это половина, да? да Где-то половина, да. У нас 8%. Ну, понимаете, когда мы в 90-е годы сели играть в такую интересную игру ⁇ монополию, каждый думал, что он как раз станет тем самым олигархом, который так сказать, вот, э, э, реализует свои какие-то там амбиции и так далее. Вот села страна играть. Вот на сегодняшний день мы уже доигрались до того, что фишки оказались в руках очень узкого круга людей. Их можно пересчитать на пальцах двух рук, да, там, начиная от Ахметова, Пинчука, Коломойского и, и так далее. Ну вот дальше что? Ну хорошо, сегодня монополии создаются в сфере жилищно-коммунального хозяйства, создаются в энергетической сфере, в газовой сфере. И так далее, и так далее, и так далее. Дальше что? Выход где? Кто будет покупать эти товары и услуги? То есть для того, чтобы оживить внутренний рынок, необходимо дать возможность сегодня людям зарабатывать деньги, реальные заработные платы, и они должны быть достаточно высокие, для того, чтобы с этих заработных плат, плат платились подоходные налоги. вот я вам не открою, наверное, тайны, да, если вы читаете прессу и вы посмотрите. Вот попробуйте разобраться вообще за счет чего существуют местные бюджеты. Вот вы не поверите, но местные бюджеты на 70% финансируются из статьи подоходного дохода. То есть то, что люди платят со своей заработной платы. Да? Что забирает да. центр. Да, да, все забирает остальной центр. Но кто эти люди, которые формируют фактически местные бюджеты? Это чиновники, это бюджетники, учителя, врачи и так далее. То есть у нас сама экономическая модель, она перевернута с ног на голову. Понимаете? То есть, где здесь роль мелкого, среднего бизнеса, где, где здесь э, социально ориентированный бизнес, во что я лично абсолютно не верю. У бизнеса своя задача зарабатывать деньги, а у государства своя задача обеспечивать социальные гарантии через справедливое налогообложение и перераспределение этих ресурсов. На сегодняшний день все перевернуто вот, э, с э, ног на голову, поэтому... Э, я не знаю, как правительство видит пути выхода из этой ситуации, по крайней мере, какой-то целостной программы и подхода в этом вопросе я, к сожалению, не увидел. Виктор Павлович, финальная минута, Я хотел бы, чтобы вы все-таки пробовали проанализировать висновки. Что нас ожидает в сфере развязания ситуации заборгованности, зарплаты, выплаты? Вы знаете, я думаю, все будет зависеть от того, какой, во-первых, внешнеполитический курс страны мы возьмем, это раз. Во-вторых, насколько мы правильно и грамотно пролоббируем свои интересы и с тем же, с той же Российской Федерацией, с тем же Европейским Союзом, насколько мы выстроим правильную экономическую модель взаимодействия в и с таким крупным объединением, как Европейский Союз, и с, и с таким динамично развивающимся, как таможенный союз. Я считаю, что на сегодняшний день все-таки интересы Украины сосредоточены в таможенном союзе. И мы таким образом могли бы отчасти сохранить рабочие места, которые на сегодняшний день, к счастью, еще остались. И э, та динамика, которая есть на сегодняшний день в рамках Таможенного союза, дает нам возможность быть активными участниками экономических процессов на территории достаточно серьезного пространства. И надо учитывать тот факт, что Таможенный союз не ограничится только странами бывшего Советского союза. Это будут и совершенно другие страны, которые в свое время не входили в состав Советского союза. Это будет достаточно мощное экономическое объединение. Я думаю, какие бы выбор мы не выбрали, все одно працювати доведеться, и на сто Успіх чи не успіх приєднання до кого залежатиме виключно від нас, українців. Програма від першої особи і гостем був народний депутат України, Верховна Рада, сьомого скликання, голова парламентського комітету з питань житлово-комунального господарства та регіональної політики, фракція комуністичної партії України. спірідон він каров. до побачення.